Почему Столтенберг уверен, что доверие Украины до союзников у НАТО подорвано? Почему Украина не доверяет союзникам НАТО? Ну, потому что... О, ну тут вообще. Тут потому что обман везде идет. Видите, карта обмана. Не у всех, не ко всем. К одним она относится достаточно... Ну, нормально относится Украина. Потому что, видите, мутят воду и ведут нечестную игру какие-то ограничения накладывают, манипуляция вечно идет. Где можно двигаться, где нельзя двигаться. Видите, можно было сделать все это гораздо быстрее. Ну, то есть в таком плане. Очень много обмана, видите, потому что тут есть свои договоренности, какие-то тайные договоренности у тех партнеров, так называемых, со стороной агрессором или же как-то там оно переплетается. Все это можно было намного быстро сделать. Дайте нормальное качественное оружие, качественное. Не... ну, спасибо хоть за то, что давали, но сейчас по чайной ложке. И это нам обходится очень дорогой ценой, ценой жизни наших ребят. Чи действовать підвышет заработную плату та додаткові выплаты в Зсу? Ее повысят, и э, э, тут есть даже ресурс, из чего ее повысить. Потому что, к сожалению, у нас есть такие деятели, которые сидят в Министерстве обороны, которые сидят в тылу, а получают наравне с теми, кто на нуле, и выплаты, и даже больше получают. То есть вот, этот, вот это все будет пересматриваться, срывание масок будет идти, и выявление вот этих так называемых, которые... Почему Украина хочет получить от партнеров несправные уничтожающие F-16? Какое-то очень небольшое количество, Ну попажу совсем мало. Но ну, у нее есть возможность, не будем говорить как, ну довести их до ума. Не будем говорить как. Я так понимаю, потому что то, что дают. Мало, а таким образом вона за счет этого ну, увеличит количество. Чи вдасться збільшити обсяги виробництва української бронетехніки до кінця поточного року? Смотря какой. Ну, там, видимо, вона різна. Какая-то, да, Причому быстро, что то ми наладимо. При помощи, там, при поддержке, на что-то надо более длительное время. Ну да. Но тут опять же, вот э, парадокс того, что э, настолько здесь не просто идет речь о том, что Украина будет изготавливать и то, что она будет выпускать. Она, наши ребята, ну, пройдя вот это все, что ад, да, они понимают, что ее надо модифицировать, что, возможно, какая-то техника, она не соответствует даже тем международным стандартам, то, что ну, себе представляют там НАТО или западные партнеры. То есть она будет выпускать что-то очень новое, ну, очень современное, ну, с учетом того опыта, который, к сожалению, получили наши ребята. И этого, смотрите, вот этого побаиваются наши международные так называемые партнеры, поскольку Украина станет ну, одним из ведущих экспортеров в будущем военной техники на мировой рынок, чего, конечно же, кое-кто не хочет. И это действительно будет техника, которая, ну, про, ну то, что действительно надо, с учетом всех нюансов современная. И опять же здесь будут вставлять палки в колеса. Это кошмар какой-то. Везде палки в колеса. Чи ему верность, еще РФ захопить всю территорию Донецкой области? Ну, пи, э, очень кому-то нужна, видите, кому-то нужна эта Донецкая область. Мы уже говорили много раз. Это изначально какая-то договоренность, еще перед войной, взаиморасчет, что-то она получила. Сейчас с нее просто требуют. Она уже выпрашивает, выпрашивала один шанс, второй шанс, третий шанс. То есть мы это сделаем, мы захватим. Только дайте нам там то-то, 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 то-то. По итогу, что получается? Ну, к сожалению, что-то попажу, она может захватить. Ну, еще Паша это очень мало. Очень мало. А потом уход. Ну, вообще. Чи, справді у РФ є ще величезні запаси кабів. Я бы не сказала, что они большие, но они есть. Конечно, здесь хитрость. Но они их усиленно пытаются производить такое впечатление, правильно я понимаю? Вот что-то они пытаются производить, и причм это по первым картам. Видите, про, производить, причем, за счет, опять же, за счет того, что поступает к ним незаконно. Ну, поход в Я бы не сказала, что их много, но есть. Чи зможе Україна розпочати контрнаступ у другій половині 2024 року? Ой, а давайте мы доживем до лета. Вообще, тут могут быть очень интересные события происходить. То есть тут, ну, очень интересные события. Дай бог, чтобы они произошли. Это то, что касается Кремля. А там уже вопрос совсем будет стоять по-другому. То есть тут тяжело сказать, ну, надо ли оно вообще с точки зрения потерь, или же это можно решить другим путем в таком плане. Ну, тут еще карта выбора. Но какие-то действия, вот первая карта выпала, какие-то действия мы все равно будем делать. Очень такие яркие, очень такие, очень хорошие. Чи вдасться ЗСУ знищити системы ППО в Крыму в травне? Ну, может, не все здесь остались пожи, какая-то маленькая часть, может, чего-то останется. Ну, так, чтобы резко накрыть. Ну, во всяком случае. Вообще, как вариант, я уже отвечала на этот вопрос, там показывала, что какую-то часть может остаться. Но понимаете, в чем здесь вопрос? Здесь еще есть некий такой хитрый момент. Если у Украины будет все, что ей надо, ну тогда тут речи вообще нет. Тут не только это. то есть намек поняли, на что они намекали. Чи вдастся протягом месяца стабилизировать стан украинской энергосистемы? Ну, на протяжении месяца нет. ее будут стабилизировать, то есть в этом плане будут работать. Но это же недоразумение будет наносить удары и дальше, понимаете, пытаться наносить. Поэтому полностью нет, конечно. Чи буде Росія і надалі задавати удари по енергетичній інфраструктурі України? Ну, где на жаль, сожалению, да. Где-то, к сожалению, может даже blackout бути. Ну, короткий, але може бути. Ну, да, буде. Видите, буде. Буде стараться. А По що... Поэтому. Поэтому... Ну, тут она ж, э, планирует, что если она положит энергосистему, тогда они там планируют же свой контрнаступ в россияне, да? Хотя он масштабный какой-то. Не получится, тут пятерка пентаклей, у них у самих ресурсов таких ну, не будет. Ну, э, к сожалению, да, что-то будет разрушать, и где-то может быть. То есть планы колоссальные выполнить она и так не сможет. Так как хочет, она не будет. Я правильно зрозуміла. Так. Да. Тут вони пусть за своїми енергосистемами лучше смотрят. Вони в чужу страну суються. Чи справді російське командування дало новий наказ знищувати залізничну інфраструктуру України? Ну, к сожалению, так. Да. К сожалению, да, и мы об этом говорили. Здесь не только железные, ну железные дороги и все, что через речку, это мосты, мосты железные. Ну и ну, по мостам же -то тоже железные дороги проходят. Вот в таком плане, да. Получается, передвижение, да, все, что связано с передвижением, так как они хотят, они. Как? Ну, не получится так, как они хотят, конечно. Но опасность большая. Везде, всем вот это. Все везде, вот это, да. Что в травні виявити ще більше російських агентів, які працюють в Європі? Ой, на, смотрите, на боротьбу з агентами в Європі брошені всі сили. Прямо все силы. Будут выявлять, да. Ну, где-то, ну, это же опять индивидуально от каждой страны, ну, как она будет бороться с этим. Где-то это действительно будут, будет, ну, очень эффективно, а кто-то будет хитрить, видимо, там, где пророссийское правительство или что-то такое. Ну, оно будет от этого уходить. Ну, в принципе, да, будут выявлять. Чи введут заборону TikTok в ЕС в травне? Ну, я не вижу пока. Здесь карты нет. Как бы рассматриваем. Что касается ЕС, тут, смотрите, тут тяжело сказать. Ну, недаром же Синзинпин едет во Францию, к в Макрону, там еще... Видите, ну тут еще під вопросом все. Ну, поки я не вижу этого, ні. Ну, всякое може бути, але поки я не вижу. Чому генсек НАТО вважає, що у України поки що немає шансів швидко стати членом Альянсу. Ну, що хитрость і обман по відношенню до України. Видите, вони іще, вони знаходять любые вони предлоги, чтобы, ну, чтобы Украина не вступила. Очень много обмана. Очень чому Зеленський звільнив з посади голову Ужгородської районної державної адміністрації Закарпатської області Юрія Гузинця. Ну там было за что. Там было за что, и там не только, знаете, надо э, увольнять. Там есть даже карта ограничений, как вариант, да? Тут можно и посадить за это. Кто причетный до останнего сбою в Монобанк? Честно. Ну, смотрите, здесь все, что касается финансовой системы, все, что касается связи, что еще? То есть они сейчас будут направлять свои действия, чтобы нам положить эти системы. Да, мы знаем, да, мы будем защищаться, да, мы проходили это, но Здесь не только, кстати, то, что касается положить связь, интернет, я уже говорила, это здесь и как вариант они рассматривают не только Украину, а они в целом мир да, рассматривают как можно больше навредить. Чи для для представників преси скоро будут видкрыты кулуары Верховной Рады? Да, будут открыты широко будут открыты но опять же мне все время карты показывал что верховную раду ждут очень такие ну и саму как правильно сказать представители верховной рады такие очень такие изменения они это знают они боятся видите поэтому Тут і некоторі збираються мандати складувати, некоторе збираються вже ну в такому плані. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.